Аська, залазь, тебя покормят еще раз. Ну, давай быстрее. Что-то ему плохо прямо. Не бурчи. Кожи, не бойся. Испугался женщины. У него, Саня, в животе как камень какой-то прямо. Я вот только что его подымал, на руку брал. У него в животе, я говорю, как клубок какой-то. Возьми его так на ладошку. Ну, нет, это ладно. И кряхтит. Что это с ним такое? Может, вам слышно, он такие звуки издает. Бурчит, что-то бурчит, да. Как храпит как будто. Тяжело дышит. Мы же дали листы. Я же говорю, будут деньги, купим от глистов таблетки. Будем добавлять. Кто знает, что с ним может быть, что он там кряхтит, так как будто храпит. И что-то аппетита у него особо нету. Да. Ладно, комментируем, ставим лайк, Не подписываемся. будешь? Ладно. Пойдем еще вот туда наших проведаем. Да, только не